Здравствуйте. Пришел нам на балансировку ротор электродвигателя с довольно интересной проблемой. Сейчас мы установим индикатор, и вы все увидите своими глазами. Вот он зажат на лопасти охлаждения, и ножка индикатора стоит на валу. При вращении можно, если присмотреться, заметить, как у нас мало того, что прыгает стрелка, так еще и отклоняется на 2,5. Этот ротор электродвигателя обратно отправляется заказчику, так как у него прослаблена посадка статора на валу. Всем спасибо, до новых деталей.